Всем привет! Ролики записывать некогда, ни про машину, ни про дачу. Работа. Сейчас вот решил, пока еду, как обычно, пока еду, записать, маленько поотвечать на комментарии, которые вот буквально недавно написали. Первый отвечу. Это меня спросили, воет ли коробка при 40 километрах в час, когда едешь. Коробка у меня не воет. Тьфу-тьфу. Все отлично. Потом спрашивали, какой лучше взять, с каким двигателем лучше брать, с турбированным или с атмосферником. Ну, тут уж надо будет самому выбирать, что вы предпочитаете. Я почему взял, да, турбированный, потому что на тот момент, когда оформлялась машина, другой машины не было. Стояла только это. Остальные машины надо было, если, как я хотел, простую комплектацию, да, мне ее надо было ждать, я не знаю сколько там по времени, но очень долго. И я решил, мне предложили вариант такой, что если хотите забрать машину быстро, то пожалуйста, вот она стоит готовая. В тест-драйве она не участвовала. Ну и все, так вот я и приобрел турбированный. До этого у меня турбированных не было. Так что это выбор каждого. Спрашивали, есть ли по кузову, да, какие-то замечания. Пока по кузову замечаний нету. Я это крыло не беру в счет, которое у меня было, когда ДТП, да, и мне его повредили. Из-за того, что у нас в нашем городе рукожопы, которые не могут делать, там начала облазить краска. Вот где краска облезла, там маленько видно, ну как, что рыжик, ну не сама ржавчина, что там вздутие, да, какое-то, нет. В остальном по кузову, в принципе, замечаний нету, все по кузову абсолютно все устраивает. Так, какие там еще были вопросы? За теплообменник, да, спрашивали у меня. В мороз течет, а в теплую погоду уже, да, либо там после того, как прогреется автомобиль, уже не течет. Спрашивали, менять или не менять. Обязательно нужно будет заменить, это однозначно. Потому что, во-первых, резинка — это дело такое. Сначала она бежит только на холодную, а потом начинает и... Ладно, это если она потихоньку начнет сопливить, да, а если она начнет ее конкретно давить, это так же само будут последствия. Так что, если начало давить, лучше меняйте сразу. Я заменил буквально, вот у меня в начале недели, получается, в выходной день у меня давануло, да, воскресенье. Я съездил на СТО, у меня посмотрели, да, сказали, что это с-под теплообменника, не с-под фильтра. И все, я поехал на участок, там есть ролик. Поехал на участок и на участке, короче, заменил буквально сразу же выходной день. По-моему, был выходной день, то ли я, ну я буквально вот в течение этой же недели я сразу заменил. Я рисковать не стал. Так что лучше поменяйте сразу. По гарантии, да, сегодня написали, что заводской брак, если, да, то гарантия 2 года.
Может быть, тут я спорить не буду, если там заводской брак. Опять же, когда вы подписываете документы, да, кто сталкивался именно, когда вы забираете автомобиль, во-первых, вы подписываете приемо-сдаточный акт, что вам, приемо-передачи, вернее, что вам передают этот автомобиль, да, в целости и сохранности. Вы полностью смотрите, да, это одно. А есть еще гарантийный акт, или как вот он называется, ну, есть такая бумажка именно по гарантии. И в этом документе расписано абсолютно все. Начиная от электроники, это магнитолы, динамики, да, аккумуляторы, подшипники, коробка, двигатель. Там абсолютно полностью все расписано, на каком ходовая часть тоже, по-моему, есть этот момент. И то есть есть заводской брак, нет заводского брака. Даже если и будет это заводской брак, и на протяжении, допустим, там какого-то момента посмотрят по бумаге, скажут: ага, вот смотрите, оно же у вас отходило. Так что... И потом, во-вторых, это нужно доказать, этот заводской брак. Все прекрасно знаете, как дилеры к этому относятся. Даже взять, к примеру, да, вот буквально в начале, да, когда только вот у нас они пошли, эти джаки, парняга один, так, тоже, блядь, встал. Парняга один, да, тоже заснял ролик. По-моему, 3000 пробегу у него был. А, кого? Даже 3000 не было. Он его забрал, и у него там, по-моему, 1000 или там что-то около этого. Но первое ТО он еще не проходил. У него не включались-то скоростя. Не знаю, какие там, не помню уже этот ролик, да? Он обратился к дилеру, ему сказали: езди до первого ТО. Вот вы представляете, да, как ездить до первого ТО? Если у тебя не включаются передачи, это же тоже ненормально. Так что завод положено, да, там гарантия 2 года, я не знаю, я вот врать не буду, но я вам говорю как есть, потому что я читал эти документы, и в документах прям расписано чуть ли не каждый узел этого автомобиля, сколько у него гарантий. По-моему, вот аккумуляторная батарея, у нее гарантия, по-моему, 3 месяца. У магнитолы, по-моему, полгода. У мультимедии, да? Вроде так, или наоборот. У меня, к примеру, да, аккумулятор, вот я в марте забрал, и в декабре, да, у меня аккумулятору пришел капздец. Все, он уже только мог функционировать в летний период. И то в летний период как? Вы остановились, да, допустим, поехали на природу, включили магнитолу. Это все, считаю, вас... Вы не уедете, потому что он вздыхал. И так каждые узлы расписаны. Так что тут уж нет никакого. Это заводской брак, я понимаю, там что-то конкретное сразу с двигателем случилось, да? И на первом этапе, а уже потом, если вы поездили, да, и особенно вы прошли первое ТО, то потом уже хрен там что докажешь. В общем, вот такой вот коротенький ролик. Быстро ответил. Спрашивали, как себя ведет на трассе. На трассе ведет себя отлично. Турбина, кстати, в этом плане турбина тоже выручает
замечательно. Кто эксплуатирует автомобиль с турбиной, да, наверное, меня поддержат и поймут, что турбина все равно дает резвости, и резвости хорошей дает. Так что как-то вот так вот закончится этот ролик возле елки. В принципе, на все вопросы, да, ответил на комментарий по гарантии, ответил по гнили, меня спрашивали, да. Нет, пока ничего не гниет, все отлично. По коробке передач тоже ответил. Шестиступенчатая коробка у меня стоит. На 40 километрах она не воет. Ну и свыше 40 тоже не воет. Резина воет. Да, у меня стоит Nokian зимняя. Nokian Nord, по-моему, что ли. Вот она воет очень сильно. Хоть ее и хайли говорили, что она долго у меня не проходит, но уже, дай бог, получается, что 3 зимы она у меня отъездила. И думаю, еще зиму, а то может и 2 отъездит. Шипы не вылетают, состояние отличное, не лопается. В остальном, в принципе, про турбированный, не турбированный тоже ответил. Появился свист у меня с правой стороны, это вот в районе генератора, помпы. В общем, везде, где ремни есть, да. Но это я уже в другом ролике расскажу, покажу, потому что уже более детально полезу, там буду смотреть. Пока еще не вникал, так рядом ухом послушал. Ухом послушал и все. Так что вот он пробег, вот он расход, кстати, кому интересно, да. Вот она горит, эта лампочка. Не фокусируется. Так что все. Всем спасибо за просмотр. Ну и, конечно, ставим лайки и подписываемся на канал.